Я думаю, что для вас не секрет, что там, где идут боевые действия, всегда есть пострадавшие. И к сожалению журналист в данных условиях тоже не защищен. Вспомните, пожалуйста, наших журналистов, которые были убиты в военных точках. Ну, у нас вспомните, точка, вспомните Сараса, который тоже пострадал. Но вспомните тех ребят, подождите минуточку, ребята. Журналисты умирают, к сожалению, везде и повсюду. К сожалению, этот счет не закрыт. 40 человек. 40 человек за два дня. Вы все вместе? Либо все-таки, по... давайте все-таки выберите сейчас, -то начинал, на армии, и кто будет туда, задавать и вопросы по и... очереди, для того, чтобы я смогла ответить да, на все ваши вопросы. Если да, еще да, раз, да, если да, будет сейчас базар, балаган, да, я в этом участвовать да, не буду. Да, я контракт, контракт, я да, просто да, попрошу да, расчистить да, мне проход да, и уйду на свой. Кого вы попросите расчистить себе проход? Мы вам не мешаем проходить. Вы просто уводите нас от темы. Научитесь общаться с политиками, научитесь. что ваше хамство хочу. уже всем надоело. А ваше хамство надоело всей стране уже. А это нормально, что журналистов специально стреляют? Вы как фракция а готовы?